assalomu alaykum hurmatli o'zbeklar vatandoshlar hozirgina bir qiziq ma'lumotga ko'zim tushib qoldi yaqinda iyul oyini boshidan boshlab aviaqatnovlar yo'lga qo'yiladi degan qanchalik to'g'ri bu biz ham buni aniq bilmaymiz mana a faktlarda keltiryapti mana shu ma'lumotni ko'rib sizlar bilan baham ko'rishishga qaror qildik

30 июня, спутник, Мария Науменко, Донар Курманова, «Россия может возобновить пассажирские авиаперевозки со странами СНГ раньше, чем в другие государства», сообщил министр транспорта РФ Евгений Дитрих. Спутник обратился в российские авиакомпании и выяснил, готовы ли они оперативно возобновить рейсы. Начнутся ли полеты в июле? «Страны СНГ — это нам близкие международные перелеты». Возможно, мы сможем начать перелеты туда раньше, чем общую международку, заявил 30 июня министр транспорта РФ Евгений Дитрих. Руководитель транспортного ведомства не озвучил конкретные даты открытия авиасообщения между странами, однако ранее говорил, что надежда на возобновление международных рейсов в июле еще жива. Он отметил, что власти будут ориентироваться на эпидемиологическую ситуацию. Перевозчики ждут решения властей. В авиакомпании S7 Airlines, маршрутная сеть которой до пандемии включала полеты в Казахстан, Узбекистан, Армению, Молдову, Азербайджан, Кыргызстан и Таджикистан, заявили спутник, что ожидают решения правительства РФ по открытию границ. S7 Airlines готова оперативно возобновить выполнение международных рейсов, как только получат все необходимые разрешения. Самолеты, которые временно не задействованы в расписании, находятся в состоянии In-Flight Ready Condition, состояние готовности к полету, Санду и готовы взлететь в любой момент, заверила пресс-секретарь группы компании С7 Надежда Хаитова. Она отметила, что перевозчик будет ориентироваться на актуальный спрос, исходя из которого будет определена география полетов. На данный момент компания не собирается исключать какие-то международные направления или сокращать количество рейсов. В пресс-службе Атавайр также заявили, что все самолеты в рабочем режиме, поэтому рейсы возобновятся сразу, как только получим разрешение властей СНГ. До пандемии Атавайр выполняла полеты в Азербайджан, Армению, Беларусь, Таджикистан и Узбекистан. Авиакомпания Red Wings планирует возобновить полеты после снятия ограничений на своих традиционных маршрутах. Среди них Москва, Ереван, Москва, Фергана, Наваи, Наманган. Ответила спутник советник гендиректора Red Wings Дарья Каплунова. По данным Росавива ЦИ, s 7 Airlines и Атавайр входят в топ-6 лидеров по количеству перевезенных пассажиров на международных и внутренних рейсах за январь и февраль 2020 года услугами российских перевозчиков. Всего в списке агентства 35 авиакомпаний воспользовались 16,87 миллиона пассажиров. Более 2,6 миллиона приходится на S7 Airlines, среди них 665,3 тысячи человек летали международными рейсами. Си выше миллиона пассажиров, внутренние и международные рейсы, обслужила Atavair, Red Wings, 297 тысяч. На момент публикации другие российские авиакомпании не ответили на запросы скидки.